друзья, очередной объект. Кодовое название 3 трубы. Первая труба сейчас у нас тут устанавливается на магазинный игрушечный каминчик. Дымоход внутренний 115. Здесь мы сделали имитацию кирпичной стенки, напилили клинкер. Следующая труба, вон там ребята работают, это у нас будет баня. И третья труба, вот она стоит, это у нас будет котел, который стоит внизу. Какую поймали мы тут сложность небольшую. Ой, дом построен, конечно, технически очень. Решения у него были интересные. Кардинально такие прям. Ну, чтобы вы понимали. Ладно, не будем даваться подробности. Так, и вот, чтобы нам попасть туда на крышу, пришлось лезть через крышу. Других вариантов тут нет. Там все зашито на втором этаже.